Отпусти меня. И не держи, пожалуйста. Я тебя не держу. Скажи, сколько нужно рук, чтобы в объятиях их забыться? Сколько по телу дорожек губ, чтобы не помнить тебя на своих ключицах? Сколько еще пережить здесь зим, чтобы больше не знать холодов безбожных? Сколько касаний к себе чужих, чтобы стерлись твои отпечатки с кожи? Сколько услышать еще голосов, чтобы имя мое не твоими устами опять отдавалось у самых висков, точно по сердцу, ножами и стали? Сколько еще безучастных мне лет уготовано здесь, на земле обнищавшей? Сколько стихов, чтоб давно не тебе, не тебе, навсегда для меня опоздавший? Сколько ночей бесприютных, немых мне не спать, задыхаясь в осенней прохладе? Сколько звонков мимолетных, сквозных, чтоб не ждать твоего, когда вновь лихорадит? Сколько шагов, чтоб опять не бежать, очертя все, забыв, к вечно проклятой двери? Сколько же снов, чтоб тебя в них не ждать и не бредить тобой, не дышать и не верить? Все мне претит. Здесь так сыро и страшно, нигде укрыться и нечем спастись. Сколько, теряя тебя лишь однажды, мне еще умирать, чтобы все воскресить? Сколько мне сил у небес одолжить? Чем угодно сейчас я могла расплатиться? Сколько жизней, скажи, мне здесь надо прожить, чтоб хотя бы в одной мы смогли повториться?